Друзья, всем привет! Вот сегодня у нас будет обзор на канале. Вчера мне пришла печь от компании Invent с Екатеринбурга для зимней палатки. Вот решил записать обзорчик, потому что на ютубе по ней нет особой информации. Там одно видео только, по-моему, я нашел. И то оно идет 30 секунд, где там просто горят дрова. Погнали, давайте будем смотреть. Вот, ребят, печь пришла в такой вот сумке. Сумка, то есть в комплекте шла. По весу она по паспорту идет 8,8 килограмм. Вот есть такие раздвижные ножки у нее. Дверь по типу купе с жаропрочным стеклом. Ну, она так и называется, печь-камин малая, по-моему. Здесь сверху еще есть короб у него в комплекте. Ну, то есть это там гальку накидать, чтобы летом, допустим, баньку сделать. Трубы идут в комплекте. Диаметр, по-моему, на 65 там был указан. Вот, ребята, насобирал дровишек немножко в лесу. Дрова сырые, конечно, правда, у нас сейчас дождь идет. Трубу я собрал не полностью, 4 колена поставил. Еще осталось, получается, 2 колена. Береста тоже сырая. Сейчас посмотрим, как она будет разгораться. В комплекте у нее идут тепловые экраны. Ну, они, конечно, больше напоминают фольгу, но все же они есть. И это уже неплохо. Также у нее здесь ровная поверхность, можно будет что-то там готовить, чай вскипятить. Закрывается она вот таким вот образом, просто по направляющим. Регулируется подача воздуха, то есть вот когда закрываете, отверстия вот эти снизу закрываются полностью.
Вот дверку немножко сдвигаете, отверстия совпадают и идет подача воздуха. Дверь сдвигаете до конца. Это называется режим эконом, получается. Как указано в паспорте, то что одна закладка дров вот в таком вот режиме рассчитана на 6 часов горения. Так, в целом, вроде бы как печка своих денег, я думаю, стоит. Ну, посмотрим еще, через сколько она вообще прогорит. Вот печка наша разогрелась уже. Кстати, жар уже такой хороший от нее пошел. Хотя горит вроде всего ничего. Для палатки, мне кажется, это вообще вещь незаменимая. Сейчас хочу ее посильнее протопить на свежем воздухе. Ну, чтобы лишние отложения, там, может, масло, может, что-то такое, чтобы обгорело, чтобы уже, когда в палатке буду устанавливать, чтобы уже не дымило она. Что, друзья, в целом за свои деньги данной печкой я доволен. Сейчас вот только надо будет палатку еще приобрести для зимней рыбалки. Кстати, посоветуйте, в комментариях напишите. Палатка нужна для зимней рыбалки с теплым полом. Бюджет, ну, при плюс-минус около 20 тысяч. Друзья, если вам это видео понравилось, поставьте палец вверх, подписывайтесь на канал. И все. Всем пока.